Всем привет! Меня зовут Настя, и я сейчас нахожусь в Гаване, в столице острова Свободы. На дворе зима, почти закончился декабрь, и это значит, что наступает одно из главных событий уходящего года – ежегодный костер дружбы. И сегодня я, мои родители, а также многие наши соотечественники поедем представлять нашу родную страну Россию на этом мероприятии. Я безумно счастлива, что сегодня смогу постоять там в качестве русской красавицы в русском народном костюме. Я очень хочу взять вас с собой, покажу вам все, расскажу, где все это дело происходит, что там делают, как там. В конце концов, что это такое костер дружбы? Если вам это интересно, то оставайтесь со мной, а мы поехали. Мне, конечно, немножко непривычно видеть себя в таком обличии, но все когда-то бывает в первый раз. Мы только приехали, пока что еще никого нет. Каждая страна только готовит свой стол для представления публике. Буквально через 2 часа здесь будет просто не протолкнуться. А это главная сцена, где будут выступать гости мероприятия. Сервируем наш стол. Ну и, конечно, куда же без главного символа нашей страны. Сейчас люди вовсю готовятся, страны почти уже закончили сервировку своих столов. Тем временем народу все больше и больше. Я сегодня олицетворяю русскую красавицу, поэтому очень многие подходили ко мне сегодня, фотографировались. Итак, мероприятие открывается гимном Кубы. Со сцены сейчас объявляют важных людей. А это журналист кубинского телевидения, которая тоже меня снимала. Я сейчас отошла немножко подальше, потому что на сцене сейчас идут выступления разных стран. Мы, к сожалению, не выступаем. Я походила, пофотографировалась со всеми, посмотрела, что там есть. Вот. На самом деле мероприятие очень интересное, просто от вспышек фотокамер уже болят глаза. Называется «Почувствуй себя популярной». Начинается главная кульминация сегодняшнего вечера. Это зажигание костра дружбы. Костер уже догорает, и скоро его пойдут тушить. Жалко, но это было очень красиво и очень эффектно. Всегда в моем сердце. А после выступления все идут угощаться разными вкусностями. Точнее, жрать. Знакомы с какими-то китайскими, надо пойти сейчас с ними пообщаться. Они, короче, мало того, что пропихнули меня вперед очереди, так еще и навалили кучу разной еды. А еще зацените, какие классные ребята выступают. Я залипла минут на 10, честно говорю. К сожалению, это мероприятие уже заканчивается. Я сейчас сижу в машине, через считанные минуты мы поедем домой. Я познакомилась с огромным количеством людей. Я действительно испытала вот это настроение дружбы, какой-то любви, взаимопонимания, поддержки и просто хорошего настроения. Поэтому костер дружбы 2017 навсегда в моем сердце, в моей душе и в моей памяти. Очень надеюсь, что через много-много лет, а может и через год, я смогу сюда вернуться снова.